Итак, всем привет, очередной ролик, и это машина подписчика моего, который нашел меня, собственно, через YouTube. Значит, в данном случае это Фабия. Фабия в универсале, то есть амбиенты, комби, как-то так она там. Мотор BMW, турбодизель, трехцилиндровый с насос-форсункой. Значит, проблема в том, что завоздушивает топливную систему, если машина постоит какое-то время, то есть, например, с ночи до утра, и при этом, если у нас немного соляры в баке. Ну, как бы все понятно и так, разбиты посадочные места форсунок, при этом он уже пробовал менять резинки и помогло буквально на месяц. Вот, поэтому приехал сюда, будем разбирать, посмотрим, что там происходит. Значит, на одометре там у нас в районе 190 тысяч. Говорит, гнал сам, то есть, по идее, сходится пробег. Вот, здесь все помытенько, чистенько. Ну и, как видим, очень похож на BGB, BXE, вот такие вот моторы. Но отрезали один цилиндр. И особенность Фабии и Поло, что мотор наклонен чуть-чуть в левую сторону. Не знаю для чего. Если вот так посмотреть относительно пластика верхнего, то видно, что мотор криво. У всех этих машин так стоит двигатель. Единственное, я не понимаю, зачем 3 цилиндра, потому как вот здесь куча места в районе ремня ГРМ. Можно было спокойно засунуть тот же БЛС, и было все хорошо. В общем, давайте разберем, посмотрим, как это все устроено.
Значит, смотрим. Первым делом, самая дорогая деталь здесь распредвал. Распредвал, вопроса у меня не возникли. Значит, вкладыши, говорил хозяин, отличные, там ничего менять не надо. Ну, я поспорил бы. Сейчас. Вот, раз. Ну и обратная сторона. Ну вот два. Ай, упал, сейчас, секунду. Ну вот 3. Ну вот 4. Ну вот 5. Вот. Теперь по гидрикам. У меня такое ощущение, что гидрики здесь поставили новые. Потому что новые черного цвета и вот протертое место. То есть они были черные, а вот здесь чуть-чуть протертые до цвета металла. По гидрикам вопросов нет. Теперь выработка. Ну вот видно, да? То есть, как для такого пробега, выработка реально не слабая. Ну, внутри вроде бы просечек не замечено, было бы черный след. Теперь осталось нам рассухарить клапана. Ну, посмотреть, в каком состоянии направляющие. Если там все хорошо, то мы не едем втулим и все. Ну, а потом замена сальников и прочие фигни. Так, снова мы добрались до клапанов и смотрим. Значит, сейчас какой-то здесь я видел с большим люфтом. Ага, вот. Вот. Ну и теперь можно посмотреть на седло. Сейчас надо ее положить по-другому и взять лампу. Ну, седло, кстати, более-менее. Выпуск чуть-чуть подгоревший, но это все притиркой решается. Вот. Но люфтец уже присутствует. И не маленький. Вот. Прошло 5 дней, будем собирать мотор. Значит, вот наша гильзовка. Вот так выглядит во всех цилиндрах. Вот, то есть полностью башка отмыта. Клапана все старые, отмытые, почищены, фаски, все вымыто. Вот я уже поставил сальники клапанов новые. И сейчас с этой стороны видно новые направляйки и шлифовка плоскости. Значит, здесь у нас по седлам, если посмотреть, фаску нам сделали. На впуске 3 фаски, то есть 30, 45 и 60. Ну, здесь 2 фаски, вот видно хорошо. Поэтому начинаем собирать.
Итак, голова установлена, теперь переходим к навесному. Значит, я сейчас, наверное, показывать все не буду, потому как у меня время поджимает. Клиент очень хочет уже ездить еще вчера, вот. Поэтому сейчас соберем и когда заведем, будем уже дальше показывать. Ну, а потом проедемся. Так, ну вот, в принципе, завершающий этап, основное все прицеплено, навешено, впуск, выпуск, тандемный насос. Остается нам воздушный фильтр поставить, слить, поменять масло, фильтр. Ну и остается натянуть ГРМ, настроить зазоры, насос форсунок, одеть клапанку, ну и собрать полностью. Сейчас обед, 1:30. Вот, надо перекусить и все, заканчиваем. Сейчас будем устанавливать ремень ГРМ. Хотел показать особенность именно трехцилиндрового мотора. Машина стоит на своих колесах, а ремень у нас... Ой, что-то упало. А ремень у нас снят полностью, он даже под крылок стоит. Вот этот внизу. Ну вот это прикольно. Снизу просто подпер мотор, все поснимал и можно крутить. И вот у нас хозяин очень переживал насчет роликов. Смотрим. Ина, да, написано. Вон, Ина. То есть ремень Contitech. Вот. И ролики Ина. Ставим. В процессе сборки обнаружил такую интересную вещь. Так, у нас 3 цилиндра. То шкив коленвала имеет вот такой вот балансир в одну сторону. То есть если вот так провернуть, вот, он его на низ тянет. Видать, это компенсация отсутствия одного цилиндра. Это как на оке противовесы, грубо говоря. Ну, такого я еще не видел, но интересно. Пробуем. Сейчас, наверное, кум сядет. Попытка неудачная. Так, подключили к моей машине, будем пробовать.
Так, ну что, в принципе, все сделано, кроме замены масла. Масло я хочу сейчас прогреть ее хорошо. И тогда уже поменяем масло с фильтром, потому машина стояла 5 дней, масло холодное, все не стечет. Предлагаю проехаться, посмотреть, что за зверь. Так, ну поехали покатаемся. Первое ощущение, сидишь как в капсуле какой-то, маленькая машина. И тарахтит безбожно, эти 3 цилиндра, это что-то с чем-то. То есть, ну вот, замки закрываются. Чё? А, ё-моё, ремни пристегни. Ага, я не могу, у меня тут покрывало. Все, значит, будем слушать тыканье. Как, Алексей, вам комфортно? Неплохо. Первое, это то, что мотор крутится намного быстрее, чем 4-цилиндровый. Сейчас покажу. И подхват, я уже на ней ездил до разборки. Подхват здесь позже. То есть, если обычный 4-цилиндровый мотор у нас в районе 1700 подхваты, то здесь после 2. Это раз. Второе, эту машину спасает длинная коробка. То есть, вот мы уже едем 80. Но рассчитано просто пиздец, да? И необычный такой, работа такая. Да закрой ты рот, ну. Пип-пип-пип. Не могу я пристегнуться. О, ура. Вот. Вот я давлю полпедали, 1500, прихода нет. Сейчас как только будет 2, мы поедем. Оп. А полпедаль я не нажимал дальше. То есть она едет так реально за 2000. Не, ну чё, прям она неплохо. Вот 90 она вообще не напрягается. О, печка уже прогорелась. То есть, когда едешь на скорости 90, то, ну, не ощущается, что она там 3-цилиндровая какая-то там. Но в момент разгона и на холостом ходу, ну, звук какого-то или мотоцикла, или оки какой-то дизельный, не знаю, что это такое. Ну, давайте попробуем быстрее. Вот, 5-я. 100. 110. Ну, я давить не буду, просто интересно, как едет. Но 120 это я не жму, она налегке. При этом на 120 у нас, ну, примерно 2600 оборотов. То есть коробка реально длинная. Если бы не коробка, то мотор был бы вообще бестолковый. А так мотор тащит, коробка длинная, поэтому чувствует она себя довольно неплохо. Уже жарко стало. По расходу, что интересно, вот я смотрю сейчас на табло 6,2. Вот. По идее, на таких моторах должен был бы быть меньше расход, чем на 4-цилиндровом. Но это обычный стандартный расход 4-цилиндрового двигателя. То есть, если взять там Октавию, то на моторе 1.9 BXE, то еще меньше жрет, то порядка 5,5. Вот. А эта машина еще меньше, но расход тут меньше не стал. То ли из-за того, что... Ну да, то есть до 2000 она вообще ни о чем. О, вот теперь поехала. Да, до 2000. Ну, ощущение как
Если сравнивать бензиновые моторы, как Рено. Тоже блогеры какие-то. Вот. Если Рено взять, оно до 3000 почти, ну, то есть вяло едет. После 3 оно взлетает, так и здесь. Вот. Но в принципе, если привыкнуть ездить в районе 2-3 тысяч, то довольно неплохо. Поэтому на этом все. Сейчас будем звонить хозяину, обрадуем его, ну или расстроим, не знаю, потому что ремонт машины в любом случае это затраты, вот, но от этого никуда не деться. И всем спасибо, кто смотрел, подписывайтесь, ставьте лайки, надеюсь, еще будут интересные машины, ну, видосы будут по-любому. Ну и всем пока. А теперь сел Леха, вот посмотрим, мнение, ну, он на ней первый раз, что он скажет. Вообще можно даже педаль не нажимать. В смысле? Ну только 2000 и все. Я педаль не жму, она сама потом. Ну тогда. Вот это вот такую вот эту. Да, я же говорю, подрыв с 2000. Вон, тут смотрите, блогеры тоже какие-то ролики делают. Они снимают нас, а мы их. Ха! Может тут драгрейсинг? Потягаемся, пацки. Ой. Ну и чё? Ну ладно, это мы едем просто тут на такой улочке, где особо не поймешь. Сейчас разгонимся. Посмотрим. Печка хорошая, но это я, наверное, не привык, потому что тут маленький салон. Тут нечего греть. Бо я на бусе езжу, у меня пока нагреется, то... Все хорошо, но гудит она просто жесть. Я думаю, тут даже шумка не поможет. И вот рев этот появляется после 2,5. Причем я когда ездил до разборки, то было то же самое. Так, когда не разгоняешься, свободно едешь, то неплохо она. Тихенько, резво. Вот соточку идем, ее не слышно. Но, блин, на разгоне же. Лучше БЛС взял. Ну, БЛС он более такой снизу чпок, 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 и ты уже едешь. А тут наоборот, тут получается крутить надо, чтобы она ехала. Просто смысла не вижу в этом моторе, потому, ну, в чем ты выиграл? Расход? Нет. Минус цилиндр. Ну, в случае капремонта будет, наверное, дешевле на 1000 гривен. Ну а так, не знаю, особо динамика его не отличается. Я же говорю, его спасает коробка. Если бы не эта коробка, она была бы как SDI. Вах есть вах, что 3-цилиндровый, что 5-цилиндровый. Вот что не садись, везде все как бы одинаково. Ну, а как? Ой, ладно, едем масло менять и звоним клиенту.